No, it's not a shark. Какие зубы у него, а? Короче, 5 часов утра, людей вообще нету. Мы встали в 5:30, едем сейчас дельфинов смотреть. Самое интересное, машин нету, кроме куриц, которые на дорогу выходят. Местные, домашние. Не, я просто удивлен, что вот туристы сюда приезжают с самого-самого утреца. Сейчас 6 часов утра, я смотрю, все больше машин сюда приезжает. Люди сюда прутся с самого утра. И, кстати, они прутся ради тех самых дельфинов. Да, ну а город, наверное, все-таки городок, называется Тамарин. Вот так, здесь нету кораллового рифа, поэтому здесь есть волны. И, кстати, это место любимое серферов. Они сюда приезжают и занимаются серфингом. Let's go this way, guys. Dobre? The boat is here and the dolphin is not so far. Not so far? Very good, yeah. Okay. And how do you know that? But because the dolphin normally we go and find them, and most of the time they come around close to the bay here. So and then we normally find them just because we have some friends and we know a lot of it. Okay. We've been doing it since I'm 10 years old, so we know a lot about it. Okay, that's great. Обалдеть просто. Udało im się. Данная лодка была индивидуально только для нас, и поэтому стоила довольно дорого. Грубо говоря, это около $100. Но если честно, это стоило того. Там просто незабываемые эмоции. Мы едем в сторону водопада, плюс еще земля 7 цветов. Это получается скальная вулканическая скала, земля, которая светится 7 цветами, когда есть солнце. К сожалению, солнца сегодня нет. Но мы едем в любом случае в ту сторону. Да, я хотел бы добавить, что мы едем в Шарм-эль-Шейх. Да, мы едем смотреть Шамарельский водопад. И, кстати, там рядом еще находятся семицветные пески в виде дюны. Да, и вот эти два аттракциона являются одни из самых главных фишек Маврикия. Ты чувак? Классно. Народу тоже немного, потому что это уже время. Сейчас его будут закрывать, этот парк. Оказывается, это парк. Я думал, это просто можно будет туда заехать
и самому лично это посмотреть. Да нет, ни хрена, чтобы туда заехать, надо заплатить 250 рублей. Короче, получается, вот земля, она состоит из этих вот цветов. Интересно то, что здесь вообще ничего не растет. Вообще растений нет. Итак, мы начинаем наше восхождение в гору Леморн-Брабант. Ну, название почти как барабан. Ну ладно, не об этом. Короче, высота горы составляет 556 метров. И там есть довольно вертикальные, я бы сказал бы, легко экстремальные подъемы. И если вы хотите забираться в гору, лучше всего это сделать с самого утра, так как чутка позже становится довольно жарко. 3,5 километра вверх. Ребята, вы все готовы? Нет. Вы готовы, психически настроены? Ну а местные игуаны? Ой, она убежала. У нас был первый перекур, кстати. Сейчас даже мы экономим воду. Мы если пьем, мы пьем по 2 глотка, не больше, потому что у нас 2 бутылки. А еще забираться довольно высоко, поэтому надо экономить воду. Классно, мы добрались до места, там где есть лавочки, можно сесть посидеть. А там есть еще вот люди идут на возвышение, не знаю, ли это будет видно. И вон туда, там реально очень даже крутой подъем. Ребята остаются здесь, а я вот выдвигаюсь туда. Сейчас попробуем залезть туда. Не знаю, удастся или нет. Кстати, там вообще 40 градусов, говорят, что очень жарко. Короче, везде одни французы. Получается так. Русских здесь очень мало. Не знаю почему, но ни поляков, ни русских здесь нет. Смотрите, какой трафик здесь. Я никогда не думал, что в горах может быть настолько много людей. Да, смотрите, вот здесь вообще еще сложнее всего. Что здесь вообще надо прям как альпинистам залазить вверх. О май гуднес, здесь очень круто, потому что здесь тенек. И здесь есть ветерок. Прям вообще круто. This is our team. Ooh. It's very hot. Yeah, very, very hot. Yeah. Now straight up Yeah. to the last part. Where is the elevator? Все, короче, я поднялся. Здесь наверху крест. И это самая высокая точка, куда можно было подняться. Ну, здесь, кстати, круто очень.
Главное, чтобы он не упал. Экстремальные фотографии здесь. No, half an hour. She's doing it on purpose. To wear them out. So that Парень спрашивает, фотографии уже сделаны, говорят, нет, еще не успели сделать. Надо еще на одной ноге прямо возле обрыва постоять. once that he's doing that, the problem is that she's going to do it as well. Ja. Normal ja, das stimmt. Все, фото поймали. И это самое главное. Все, короче, я спускаюсь вниз, все уже достаточно. Но здесь на самом деле вид просто обалденный. И это классно, что я сюда поднялся. Я думал, сюда не поднимусь, так как очень жарко, но все-таки та-дам! Вот так, короче. Все, мы упаковали все свои вещи, сейчас двигаем дальше. Итак, мы прощаемся с западным побережьем Маврикии. Мы двигаем на восток, в город Троудуджос. Но в пути мы заехали в многие места. Мы заехали на фабрику рома, потом же мы заехали на самый крутой поворот на Маврикии. Там безумнейший оттуда вид. После этого мы поехали в Black River Park. Потом же Грис-Грис, это то самое место, где волны разбиваются о берег. Потом Ванила Парк, и только после этого мы попали по месту назначения. Здесь вокруг растут тростники, а это фабрика рома. Кстати, самый популярный напиток алкогольный на острове Маврикий — это ром. Его здесь производят много и разного вида. Сейчас мы пробуем есть тростник, на самом деле очень круто. Очень сладкий, кстати, очень классный. Мы только что видели, как нарезается тростник, потом как они из этого тростника выжимают сок. Сейчас мы идем в то место, где делается ферментация этого самого сока. Так здесь происходит ферментация того самого сока из тростника. Короче, вином пахнет, тут реально пахнет ферментацией. А здесь уже стоит инсталляционный аппарат. Довольно долго это производится, чтобы получить белый ром. Это занимает в среднем 4 месяца. Ну, как-то очень долго. Я думал, что это делается намного быстрее. Я думал, они просто дистилляцию прогонят, потом вторую с водой разбавят и все. Да нет. Его сначала 2 раза дистиллируют, после этого этот ром отстаивает, там не ром, а алкоголь на самом деле, отстаивается 3 месяца и потом разбавляют его с водой. For the liqueurs, we have vanilla, mandarin, coconut, and coffee. And also here we Боже, have сколько coffee всего beans, здесь tomatoes, хорошего. And also we have mandarin here. For now, we will start with the white class. So many bottles, but not so a lot of people here. Cheers, guys. Excuse me, I just bring you. Та-дам! Да еще немного, и я, наверное, здесь останусь. Если честно. This good? О, is good. Все, это последнее. Туса наша заканчивается. Самый прикольный поворот, и самый крутой, и самый интересный на острове Маврикий. Здесь смотровая площадка еще есть, и здесь приезжает до хрена народу. Мы тоже, кстати, приехали. О
небольшие волны, развиваются скалы. Почему здесь это так происходит? Потому что здесь канал Мари заканчивается с одной стороны и с другой, и они прям есть еще вот такой бус, где продается мороженое. Мне вот так ассоциация с каким-то американским фильмом. Самое интересное это с каким-нибудь ужасом, где вот на таком бусе ездил Блум и колбасил людей. Это видео подходит к концу, но это не конец наших приключений на острове Маврикий. В следующем видео мы будем лазить по джунглям, мы подберемся к самому краю водопада, мы будем есть морского ежа и поедем в Марина Бэй. Это то самое топовое место для снорклинга. Но там еще будет много всего интересного. Оставайтесь с нами и до новых встреч!